Подпишитесь на канал и поставьте лайк. Если вам понравится мой Что вам подобается микрофон? Обо всем помаленьку. Понял. Откуда? Че как пойдет с кем? Ой, понятно. Откуда будете? Акассия Сибирь. Откуда? Сибирь, акассия. <laughs> Прям из Абакана. Почему прямо из Абакана? Чуть подальше. Еще Абаза есть такой город. Вы из Абазы. Да Классно. Я из Хакасии родом. Да ладно. Из Абакана. Но я там не живу уже 20 лет. А сейчас где живешь? Родители уехали на Донбасс, в Украину. Еще в 2005 а? году. Ну, на Донбассе сейчас, что ли? В Донецке? Не, в Краматорске. Краматор, ну, Краматорск пока еще под Не, его освободили а от России. Да ладно, какой-то тогда вот русский из Абакана еще, тем более земляк. Ты что а, ли? Я не русский, я хакас. Хакас ты? Да. <с? <с? <с?> да, конечно, не русский и не хакас, не Хакасы русские вообще-то. По, а ты... по национальности они кто? Хакасы. Ну, русские я... хакасы. Русские хакасы. Не существует понятия русский хакас. Национальность <с? какая? Я тебя, я тебе уверяю, что русские, хакасы, они себя какая так и называют. Какая национальность в Хакасии? Хакасы и русские. Русские. Хакасы да. и русские. Какая между ними различие? Какое? Пускай... Я... Так, я тебе открою маленькую тайну, но я не русский, я хакас. Вот вся моя родня из Абакана, но никто себя ну... не считает русскими. Ну где ты нахуй ты хакас, ты блин ты на себя посмотри в зеркало, какой ты хакас. Ну а ты какой русский? Я русский, да. Ты не русский. Ну как ты не русский, Че? Смотри, у хакасов есть своя земля, культура, традиции, республика, есть своя история. У якутов тоже самое есть, у дмуртов есть тоже самое. В соседнем Казахстане тоже самое, в Беларуси, Франции, Польше, Украине, везде есть это. Подскажи мне, пожалуйста. А где у русских есть что-то свое? Вот это вот все и есть русские. Что? Ну, типа, это получается что-то... Типа... А Казьи, Якутия, Удмуртия, все это русское. Это что-то... Все это такое, все это... И башкиры, и татары, это все русские. Русские, ты башки, они... А ты, а ты а... Русские, они славяне? Как только ты себя признал не русским, все, ты... Они славяне? конечно, славяне. Таким так, образом, Буря... Есть русские славяне, вот хакасы есть, они не славяне, но они тоже русские. Ну вот тогда тебе еще раз задам вопрос. Если у хакасов, которые не славяне, есть своя земля, если у украинцев, которые славяне, есть своя земля, у удмуртов, у бурятов, у чеченцев, у народов Кавказа есть своя земля, где ты земля? Ты земля, ты земля, земля да? Где земля вот этих русских, как ты говоришь? Везде. Мы везде. Ты тут, при да? всех своих предков, которые всю жизнь проживали на да, земле, да. на земле Хакасии, и все время считали себя хакасами. Это ты, при... который называет себя не Хакасом, а каким-то русским. Хотя ты не имеешь никакого отношения к русским. Ты не славянин, ты Хакас. Это ладно. Это ладно, там, типа, на, мне говорят, там ты, ты типа ты не из Хакасии, ты там ближе с Кавказа. Вопросов нет. Люди так могут читать, типа, по моему лицу. А, да, кстати, вот ты по моему лицу. а ты какое имеешь отношение к русским, если ты Хакас? Ты ж не славянин. А, я, я Хакас. Так, а? так ты же говорил, что ты русский. Я даже в армии. У меня даже в армии была, ну как, не то, не, тогда не было позывных. Тогда. Я единственный был из Хакасии, в этом тебя а, в части, и у меня такая была кличка хакас, и я не обижался. Ты можешь определиться, ты хакас или ты русский? Я русский. А да, я я хакас. Ты что только что мне говорил, что ты хакас? Я живу в хакасе, понимаешь? Я русский хакас. То есть если смотри, если я живу сейчас в Украине, то я что украинский хакас? Ну, Хочешь? А какой ты, ты вообще даже? Ты украинец, все, Хакасию, Россию забудь. Что ты ты, нес... не русский, не ты вообще понимаешь? Ты вообще понимаешь, как этот мир работает? Моя национальность не изменяется из-за того, что я переехал жить в другое государство или выучил какой-то другой язык. Ты несешь такой в своем то возрасте. Ты сперва утверждаешь, что ты хакас. после чего говоришь, что ты русский. Я вообще не понимаю. Смотри, я был последний раз в Абакане в 2019 году. Я понимаю, что типа Хакасия, она чуть-чуть не Потому что нету финансирования, не развивается туризм, не развивается, не развивается промышленность. Что говорила Юлия Исмагилова в 2023 году, в марте месяце, когда обращалась к Путину с просьбой газофицировать Хакасию. Что она говорила народу? Знаешь Юлию Измогилову? Что она сказала? Кто такая Юлия Измогилова, ты знаешь? Понятия не имею. Замглавы республики. Ну и... Ты точно из Хакасии? Ну а откуда еще? Ты живешь там и не знаешь людей, которые отвечают за развитие региона? Понимаешь, мне вообще по барабану, кто, кто там был, даже правит. Почему не газофицировали Хакасию? Ну, далеко. То, По есть... Газу. То есть у нас, у нас между, между прочим, у нас стоят на жидкий газ есть... Я правильно понимаю, что построить за 6 лет 2200 километров под водой Северного потока 2 в сторону да. Европейского Союза, это недалеко, да. но чтобы газофицировать Хакасию, от Новосибирска автомагистраль 350 километров, это далеко. 350 километров до чего? Дом до магистрали газовой, который находится под Новосибирском. Да. Ага. Ну, вот сейчас, я, я тебе сейчас открою такой маленький секрет. Ага, сейчас идет этот э, в, э, Силы Сибири 2. Слышал такое? Типа... Акасия не включена в проект газофикации ну, на 2020 год. Республи... Юлия Исмагилова в марте 23 года обращалась к Путину. 19, 8, 19. Просьбой, с просьбой газофицировать регион чтобы включили на следующий период, следующий период начинается с 25 по 30 года Хакасию снова не включили в проект газофикации я тебе задаю вопрос почему окружание Путина, которое владеет Газпромом, строит магистраль новую Европейский союз это 2200 километров, но не построит в Хакасию 350 километров. Нет рентабельности. То есть на людей. Сейчас-то сейчас настроят. Может... На людей. Я правильно понимаю, что на людей нас Почему? Нет. А что у такое? У нас... что такое... Так да, то есть, ты хочешь мне сказать тот процент большущий э, количество заболевающих и умер. От Анкала э, это все хорошо в Хакасии? Где? В Хакасии ты, Третье. Ты чё? Хакасия чё ты Хакасия занимает третье место среди республик чё? в Хакасии. Ты гонишь. Ты гонишь. Давай загугли в ростате посмотрим. Давай, Давай загугли. За так, пишем. Хакасия. Хакасия. Онк... В Сибири. Сибирь. Смотрим. Так. Статистика. А с куда будет бежать? Мне сказали, пока суд до дела ну, По-любому -по он наш же будет. А то... Так вот. Правительство Республики Хакасии. r 19ru официальный сайт. Республика Хакасия посеяла третье место среди всех субъектов Российской Федерации в Сибири по заболеваемости от анк. Это инфобилл. Это статистика за 19 год. Сибирь, Сибирь, Сибирь. Это подожди, это за 19 а за какой-то новее. 2023 год. то же самое третье место. Правильно, потому что Сибирь очень часто находится. В Сибири в большинстве случаев все время холодно. То есть мы употребляем больше всех э, угля. То есть больше идет выбросов. Я не беру статистику по всей Российской Федерации, потому что здесь и другие регионы, где нет газификации. Я беру за Сибирь, потому что Хакасия это Сибирь. И вот задаю тебе вопрос. Если ты утверждаешь, что все хорошо, почему же тогда люди в Хакасии из-за того, что нет газификации дышат вот этим углем? Вот. Болит? Будет газификация. Не волнуйся. Сейчас Сибирь-2 идет и к нам зайдет веточка. До, 2000... зайдет. До 2030 года я, я вообще, я, я не понимаю. Вот, меня вообще не волнует газ. Абсолютно. У нас есть жирный газ, привозят. Дома есть газифицированные, есть э, электрические печи. Ну, отапливаются. Ну, в смысле, не отапливаются, а этот, э, Центральное отопление от угля. Центральное отопление от угля, да, у нас ТЭПС. Работает. Я тебе об этом и говорю. В этом и заключается проблема, почему люди болеют на анказ. Не только взрослые, но и дети. Это самая большущая проблема. Почему хакасы и другие народности, которые что проживают в Хакасии, уезжают? Потому что в 2005 году, когда мне было 10 лет, родители уехали из Хакасии искать другое, другое жилище, потому что проблема заключалась в том, что люди очень сильно болели онкологией. И чтобы у меня такой проблемы не было в взрослом возрасте, как вот я сейчас, или же в том возрасте, когда мы уезжали, вот, родители решили это изменить. Но смотри, прошло почти 20 лет в августе этого года, нет, следующего года в августе, будет почти 20 лет. За 20 лет ничего не изменилось. Вот слушай, ну вот я в Сибири, в, в Абазе живу, 64 года. Выезжаю только в отпуска там, в Москву, в Европу, в Китай, в Корею, на, ненадолго, в Таиланд, да? Я так, у меня такой проблемы нет. Есть, она везде есть проблема. И в Украине есть такая проблема, правильно? Э, в Украине, ну, Украина жена по сравнению с Российской Федерацией намного-намного меньше. И в Украине, в Украине в чем заключается суть? Что здесь 99% домов уже газофицировано. Ну это кто сделал-то? 74% было газофицировано при Советском Союзе, и ну, остальные вот эти 20 сколько, 25% были газофицированы уже при Украине. но смотри, смотри я здесь, за вас счастлив. Я за смотри, вас счастлив здесь но... проблема не в а, том, а, а, вам от этого легче. Здесь проблема не в газификации здесь проблема в том, что люди уже хотят перейти на альтернативу. То есть у меня дома, смотри, газа у меня нет. У меня электрическое отопление. То есть... Пока, вот, когда в Хакасии появится газ, это также выбросы, но их будет меньше. В других странах люди уже будут иметь альтернативу, то есть будет ощущаться воздух. Прекрасно, прекрасно. Ты понимаешь, что вот мне абсолютно по барабану это все. Вот, вот до, абсолютно до феди. Все вот эти ваши примочки там. Так это... Меня полностью устраивает моя жизнь. Вот именно поэтому мы и уехали, потому что жить с людьми, которые не заботятся о жизни, о здоровье я, своем, я теперь, я, о близких, просто, окружающих куда, и куда, страны, дальше, это бессмысленно. Ну зачем моим родителям нужно было жить вот по соседству ну, с вами, ну, если ну, вам как вы живете? Ну слушай, ну ты приехал на Донбасс, да? Ну. Ну. Там же, там же уголь добывают, там же тоже экология. Уголь добывают, но города не отапливаются в большинстве случаев на угле. А вот, этим, вот эти ну, маленькие, ну, маленькие города, которые были построены прямо вот возле бассейна, там ну, есть проблема в том, что они отапливаются на углю, потому что так город был построен. Но в Краматорске это... у меня такой проблемы нет, в других городах нету. Так вот ты мне скажи, куда ты из Краматорска поедешь? Ну, по-любому туда зайдут Дальше. Куда? Зачем я буду уезжать? Я здесь живу здесь уже почти 20 лет. Ну, а русские углем будут топить Да Та русские не воюешь, что ты несешь? А то и буряты. Буряты, якуты, удмурты, хакасы, там, чечен... Не, ладно, не чеченцы, кадырковцы. И все... И все ост... В чем заключается суть войны? В Москве ж не проводили частичную мобилизацию. Ты скажешь, я хакал. Все, Смотри, в все Москве ж не проводили частичную мобилизацию. И не проводят по сегодняшний а день. Не проводили, все проводили. В Абакане, в Санкт-Петербурге, в больших городах не проводили. Но дело в том, что частичная мобилизация не закончилась. Путин не подписал документ об окончании. Она проводится в маленьких городах. И вот когда ты посмотришь любые открытые источники, подожди, я закончу. Если ты откроешь и посмотришь любые открытые источники э, людей, погибших из России, ты увидишь, что э, большинство это Кавказ, ближе к Дагестану и ближе к Бурятии. То есть э, два самых бедных, одни, два одних из самых бедных регионов. Там не не найдешь большущее количество погибших из Белгородской области, из Москвы, Московской области, нет, самых бедных регионов искусственно созданный режим, то есть берем республику, не инвестируем, не развиваем, не там не привлекаем там строительство предприятий. У людей что, ехать в Москву на стройку, в Санкт-Петербург на стройку? Или идти служить, контракт подписываешь 35 тысяч рублей. Ты получаешь. Или ты работаешь за 15 тысяч рублей в деревне. Слушай, а, слушай, а подожди, я заканчиваю уже. Я заканчиваю. Сколько уже, контракт, контракт получаешь? подожди, я, за, я же закончу. Ты 35 тысяч рублей можешь получать ежемесячно, если ты находишься, ну, типа, на службе. Ну ты сказочник, блин, я тебе а хочу потом, сказать, А потом, а потом смотри, он... а потом Ладин, Владимирович, говори следующее: за год на СВО получает 200 тысяч рублей, ты станешь миллионером. И вот эти люди, которые проживали вот этих и созданных бедных республиках, хватаются за голову, потому что понимают, что вместо того, чтобы получать 15 тысяч рублей, а это получается сколько? 170, 180 тысяч рублей э, в год. Ты можешь стать миллионером. Это сразу компьютер, телефон, автомобиль и так далее. Вот в чем заключается проблема. И когда ты говоришь, что здесь русские идут, русских здесь нету. Напишите в комментариях, что вы думаете. Че так, че не? Вот моя думка, я бы еще высловил. Здесь люди, которых сделали... Слушай, знаешь, честное слово, ты вот наши придут, ты уходи куда-нибудь, не возвращайся только к нам. Ну, Хакасы, возможно, Хакасы, возможно, не припас, и не припас, не... <связываешь> даже близко. Не говори, что ты Хакас. Ты не... ну, честное слово. Слушай, а как тебе вот эта ситуация, когда э, Хакас вернулся из СВО э, в Абакане, встретил своего друга, который был ему должен 15 тысяч рублей? В центре Абакана. Шея. Да надо, да ты чё? Загугли. Это был... Сейчас, январь месяц. Как тебе эта информация? Ну надо же, а, и чё... а чё я не знаю? Ну, так ты посмотри. Кстати, повезло, тот тип, которого выжил, это вот там сейчас... За 15 тысяч? Ну смотри, давай впишем. В Абакане... Хакас на за долг смотрим не не январь это был март так стало известно из-за чего мужчина на прохожего в Абакане а э, другие ж не сообщается э, мужчина на знакомого в Абакане из-за долга Ладно, не 15 тысяч, 10 тысяч рублей был долг. Тот ему просто проиграл в... Парень набрался смелости на СВО, вернулся и думал, что он может здесь творить то же самое, ну здесь имеется в виду в Абакане, то же самое, что и творил на войне.